Ну-ка замолчи, ты наши деньги отдаешь. Погодите, стойте, стойте. Давайте вернем все так, как было, или по четверти на каждую машину, включая фургон, или 1/5 каждому парню. По четверти на каждую. Ну и что эта старая кошелка хочет? Да как ты смеешь? Мадам, это было совершенно излишним. Ты здоровенный туповатый громила. Стойте, леди, он назвал вас кошелкой, но он извиняется. Да, он извиняется. Не знаю, извиняюсь ли я. Ох, нельзя так себя вести. Да, нельзя так себя вести. Мы все ведем себя как дикие звери. У диких зверей больше достоинства.